І це нова гра My Chandred's Liebensboard. І сьогодні ми будемо проходити цю ігру. Тут є тільки перша частина. Ну і буду я знімати по цій грі дуже-дуже багато. Так що ви ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Ну а ми почнемо! Нажимаем на новую игру. Европа охвачена Второй мировой войной. Германия оккупирована. Война закончилась на эргию, свой, свой, свой народ ликует. После пяти лет оккупации можно исключить всех, поменяя его нацистов. Три года спустя вы взяли в семью ребенка. Выбачите, что тут русский, потому что тут немає украинского языка, в и игрок. Так что вы выбачайте. Я беру. Спасибо, что решили взять Карину под опеку. Здесь она могла остаться. Берем. Так. Ух ты. Ну, мы взяла себе Карину. Привет, Карина. Ага, было весело, мы, мы нашли пенек в лесу. Угу. думали, что у нас спрятано в сокровище клад. А потом пошел дождь. Но это нас не остановили. Мы решили охранять пенек. А потом, а потом, а потом оказалось, что в пеньке ничего нет. Но кто знает, вдруг тролли просто не успели спрятать там клад. Мы еще раз ходим к тому пеньку попозже. Так, что нам ей сказать? Думается. И, кстати, вы что еще у меня хриплый голос, потому что я трошки хворию. Солнышко почти не видать. Так. Проводите день, выполняя действия за доступными единицами времени, указанными в верхнем левом углу. Нажмите на значок единицы времени, чтобы пропустить одну единицу времени. Смотри, это подарок от Ли. У меня ведь завтра день рождения. Может, сегодня открыть? Я одним глазком гляну. Думается. Хорошо. Почтам. Районный совет, во дворе был замечен кот, Пое... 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 Дающий... Цве... А, поедающий цветы на клумбах, с этого дня требуем от хозяина не выпускать животное на улицу. Так, что-то ого задка, и это что такое? Взрослые штучки. Сколько еще? Ты, ты же не пойдешь сейчас в свой кабинет? Без тебя будет скучно. И мы же решили сегодня искупаться. Так, все. Ванна находится в ванной комнате. В ней можно помыть Карин или постирать ее одежду за одну единицу времени. Угу. Так, все. Дам ванну. Все, мій корін, буль-буй-буй-буль, -буль -буль тум-тум-тум-тум. Ви бачите у неї на плечі щось є таке. А кушать скоро будем? Угу, нова штука, можна яке поїсти. Так, ідемо манку. Жує. Понятно. Цікаво. Так, на добавки. Она хочет спать. Кстати, тут поменялось. Последний раз я тут игралась, там настил с лампочкой был, там да и кабинет, а просто книжка раньше была. Поскорее бы заснуть, завтра был. Жду, не дождусь. Лив говорит, на день рождения ей досталось три подарка. А сколько подарят мне? Угу, ура! Скорее бы завтра. Угу. Хорошо. Доброй ночи. Вот кабинет. Надо в кабинет. Ух ты! Как тут все поменялось. Так. дымся в газету. Тут очень сильно поменялось. Новости в стране. Наблюдается снижение производства яиц вот уже вторую неделю яиц так мало, что их не хватает для экспорта. Не отдыхая спорта, о том, что ли норвежскую производитель продолжает экспорт этого ценного продукта. Ведь стране очень нужны не только деньги, но и сами яйца. Так. Ну и тут альбом. Тут альбом. Вот она, визирочка появилась. Вот, можно ставить себе... О, там фотография появляется. Угу, я себе вот вот поставлю. На него у нас появилась фотка. Ну все, трапайте. Угу. Когда вы будете готовы завершить день, идите в спальню Карину и снесите лампы, чтобы выключить свет. Все. О, сегодня уже суббота, понедельник, да, ванна, о, бобры, так, ходи в ванну, Карина. Ну все? Ох, сегодня же мой день рождения, я вчера еле уснула, а сегодня уже мне 7 лет. Целых 7, я уже взрослая. Теперь я совсем большой. Похоже на то. Ура, теперь я совсем взрослая. <с> так, Лив должна была прислать мне поздравления. Пошли проверим? Ну, пришли. С днем рождения. Жаль, что не могу отпраздновать его с тобой. Скорее бы в школу, чтобы видеться каждый день. Ты лучшая. Лив, кстати, вчера... Вчера я потрогала тролля. Это же письмо от Лив. Ого, похоже, она правда видела тролля. Вот бы Лив сегодня пришла, хочу играть с ней каждый день. Жаль, она сейчас у тети в Ютохеймени. Шо? О, подарок. Ой, подарок от Лив. Чуть про него не забыла, но теперь можно его открыть. Какой мячик? Мне подарил мячик. Давай сыграем. Ух ты. О, все, играем с Калиной мячик. Тупер. Я не знаю. Пришла есть. -то. Думаешь, можно мне торт? Я тоже люблю сладкое. Хочу вкусненький тортик. Так, все, мне надо в магазин идти. Так, ой, вот магазин. Ага. Мне только купить на 50 и все, больше ничего не могу купить. Прости, я прыгала по лужам и немного запачкалась. Вся рубашка теперь мокрая и грязная. Ух, топор Ух ты, я тут тоже поменяла топор. Ого. Угу. угу, сейчас. Люди, тут было все по-инакшему. Угу. Так. Ну тут просто просто была пекатая и все. Когда жрать торт. Ням, вот бы такую вкуснячину кушать. Обожаю тортики, а ты готовишь самые вкусные. Ух ты, это мне интересно, что же внутри? Ура, ты красивый, какие. Я... Chill. и хотела. Спасибо, пожалуйста, Карлини. Теперь я могу нарисовать все, что угодно. Ну, ani... огромное спасибо за подарок. Не очень кое-что придумала. Давай мы порисуем. Помоги мне Пойдем в мою комнату. Будем рисовать там. Фух. я когда играла, но этого малюнка тут не было. Всё. Честно, и а можно еще поиграю? И хочу, что день рождения. Да. Так, все, можем уже это и вс, куда засылаем. Ага. Так, все, читаємо казочку. Все в заснула. заснуло, переходимо до іншого дня зразу ж. Ой, мені же во вторник в школу. А чого вторник? А, тому що в них тільки буде 1 вересня точні. Угу, граммный мячик, пар пришла есть, угу. У -у -у -у. надеюсь, У -у -у. о. Угу. Так, все, можем піти в ліс, угу. Ой, ну ще вийшло. О, тут і з'явилася нова зона. Класно, раніше тут такого не було. Так, тут появилась новая зона, я как я понял. Ой, и треба уже лягать спать. Ну все, лягай. Карин. Ну, я тогда что, не могу положить спать? Не? А. Вот чего. Так, требуется работать на старую фабрику. Предлагаем стабильную работу с понедельника по субботу. Ответить. Меня заинтересовало ваше объявление о найме работников на фабрику. Я очень труболюбивый человек, труболю... который будет рад стабильной работе. Прошу рассмотреть мою кандидатуру. И все, отправить письмо. И, кстати, там новая фотография, там для Карина есть торт. Так, все, идем спать. Ой, это и рак, что... я та я забыла деньги. Мы будем как раз как команда. Точно. дружки если ну вот это Ну да, ладно, спокойной ночи. Какой-то очень быстро пришел дань. Может, будем поиграть с ней в обед. Ага, почекай. Будем рады предложить вам работу на нашей фабрике. Может, приступать 21 августа самое раннее удобное время. Так. А что там написано? Здорово. А когда мне дадут работу? М -м -м. Он у тебя, я буду хорошо с стану лучше в классе. Так, пришла моя из-за И пришла ей-то. Ням, ням. И у нас есть... М -м, я пришла за то, чтобы дырки Мне нравятся. Надо их убрать. Спасибо. Ого, тут все поменялось. Привет, мы с Лизой здорово провели время. Угу. Так. Ну, на кухне его немає. В шкафу немає. Тут тоже немає. Нет. Вот тут, может, нет. Ну, да. В бане нема. Біля зеркала нема. Тут нема. О, нашла. О, тут у нас Кстати, мы можем что нибудь приготовить. Вот. И мы сделали бутерброд с вареньем. Ну все, она идет спать. <свы> <свы> как он? Похоже, ты волнуешься. Не знаю, думаю, да. та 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 Так, коротше, завтра буде останній день, як ми його закінчуємо, і напевно відео вже буде кінець. І давайте все. Все, вона нас зараз дає школу, а я на роботу. Ох, я так хочу їсти сьогодні важливий день. Так, ходи їсти, ходи, ходи. Готовий кожного, почти готово. Ходи їсти. Дайте мені її погодувати. Ой, чуть не забыла, тебе же сегодня на работу. Можешь скоро на купить? Да да-да-да-да-да-да. Отличная идея. Здорово, мне купят ранец. А тепер ходи хавать. В тебе тільки якісь бутерброды одні. Все, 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 спешим, По мне, тебе по шкільна форма є. Тепер не волнуйся. Можешь пойти мне в школу? Прости, Гарри, но у меня не вымылось, и всё выхожу. Ряд ли получится, хотя... мы чё, мы по Спасибо, тогда лучше все уходят в школу, пишли в школу. Я рада, что мы пошли вместе. Ой, оказывается, школа такая большая, быть сильнее не надо. Та-дам, та-дам, та Ага, Лил, пока. Так, все, мне на работу. Оно снова поменялось. Так. М -м -м. Ладно, куплю я рано эти куплеты. <раприк> я дома. Как прошел твой первый день? Школа с месяца Там все они добрые. Я с ребятами, но они глазели на меня и, и молчали. <раприк> Думаешь, если я познакомлюсь ближе, они будут ко мне хорошо относиться? Там да, мы станем друзьями. Ой, что это? Угадай, Ранец. Правда, правда, правда. Да-да-да-да-да. Так, что сегодня не рада. Мама, спасибо, я так рада. Пожалуйста, ты его заслужил. Спасибо тебе, правда. Uh -huh. Так, все. Теперь ходи, Нямка. Ты, вот, тут еще один малюнок. Ух ты! Конечно помогу. Спасибо, учнение у меня в комнате. Угу. У Лин и пера по одному, если Лина даст перу одно яблоко. Сколько у Перра будет яблока? Ага, я так и думала. Так, теперь следующее. Если перс есть одно яблоко и яблок, сколько яблок у него останется? Одно. Ага. И последняя задачка. Если мама Перы принесет еще четыре яблока и попросит Пера и Лин разделить все яблоко поровну, сколько яблок Пер должен будет отдать Ли? Пер три яблока. Так и правда будет поровну. У Пера уже было два яблока. Ты хорошо считаешь. Спасибо за помощь. Так. Теперь... Подивимось. Так, все, хоть и спать. Ты прям, ага, хорошо, я буду стараться. Может быть, вже... я тук. І... А вот і перешел наше відео до кінця. Так, пройшов е, пару днів Каріни і наступна частина буде продовження цього її частини. І тоді буде два відео там, де я буду грати за хорошу маму і так і за погану. Того всім пока-пока!